проверить Rocksteady Plus. Мне интересно, когда я буду бегать по лесу, как он будет справляться, потому что там нету асфальта, нету ровной дороги, и там побольше будет шататься камера. Еще я бегаю. Река Эльба. Привет. Лба. Утки. Птички чирикают. Скоро весна. Кстати, 23 февраля. Сегодня наш праздник. Вот и начался наш лес. Да уж, кроссовки будут грязными. Я и белые кроссовки одел. Самый раз. Нет худа без добра, говорит. Фух. Я шатаю камеру, пипец как. Не то, что хочу так делать, а просто не могу по-другому. Вот поэтому я взял тебя, экшн-камера, чтобы ты справлялась этими задачами. Опа. Сколько километров у нас? Так, километр есть? 1,2. Неплохо. Неплохо, очень, совсем без жены. Гораздо лучше с другой стороны. Я бегаю по тылу. Пиздец. Нельзя материться. Пипец. Да. Что еще не сделали, чтобы вам угодить, дорогие зрители? Я, мистер Никто, бегаю для вас в белых кроссовках, вот в такой тыл, чтобы потестировать камеру. Поставьте лайки, имейте совесть.
Класс. После дождя воздух супер чистый. Озон максимум в воздухе. Бежим и кайфуем. Интересно, вот сейчас будет ветрено, потому что я бегаю, еще у меня из-за дыхания все время одышка. Интересно, как будет справляться как будет справляться микрофон встроенный. Еще чуть-чуть до конца леса пробежим. Вот утки плавают опять. Кайф. Обожаю по грязному лесу бегать. Главное не упасть, потому что скользко. Опа. Опа. Кайфули. Вот, друзья, за этими эмоциями я и пришел в лес. Вот. Потому что, когда мы были детьми, мы же не обращали внимания на грязь, на пыль. Мы бегали до утра. Вот. Я еще не повзрослел. Сейчас дождь идет. Ого. Вот так вот. Интересно, здесь погода другая. Прям лес-лес. Вот, я пробежался, сколько, наверное, 30 метров. Посмотрим, звук какой. Не знаю, мне видно или нет. Примерно 50 метров есть. Может, даже и больше. Точно больше. Звук раз-раз.
Камера, здорово. Камер, привет. Сколько у нас на часах? О, 2,5. Пошли. О, 2,5. 18 минут. Темп хороший, неплохой. Опа, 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 баланс. Баланс, баланс, не упади. Ай, вот так. А то там скользко. А это и экшн-камера. В грязи бегать. Опа. Опа. Вот вышло солнышко. У меня на часах уже 3 километра. Фу. Чуть-чуть отдохну и несколько словечков хочу промолвить. Мотивационных, не мотивационных, сам решайте. Почему я бегаю? Бег — это моя опора. Это не просто спорт, это не просто про здоровье. Для меня сейчас на самом деле нелегкие времена. Я нахожусь от несколько тысяч километров от своего дома по работе. И вот я приехал сюда, в Чехию, год назад. Я здесь ощущаю себя никем. Я и до этого был никем. Но в целом дома все равно есть поддержка, есть опоры. Вот. Все. Остановилась запись, продолжаем. Вот здесь опор нет. Я один, я здесь никто. И вот видите этот надпись. Never give up. Я не сдаюсь. У меня еще все впереди. Мне 32. Я молодой, в расцвете сил. И я поднял свою задницу и бегаю сейчас. После 3 километров как раз таки, ребята, вот, у меня 3:13 на часах. После 3 километров начинается жесть. Надо преодолеть себя и дальше бегать. Все, идем дальше.
Камера, по-моему, справляется идеально. Не знаю, какая-то другая как еще справилась, но эта камера прям меня удивляет. Фух. Вот, получилось у нас 4:25, 31. Пойдем включим монтаж, посмотрим, что получилось. Все, ребят, больше сил нет. Точно уже все. Последний раз посмотрим, сколько получалось. Получилось у нас так 4:62, 34 минуты.